Здравствуйте! Перед нами находится штатное головное устройство Red Power для установки автомобиля Volkswagen Multivan и Touareg. Его особенностями является, во-первых, наличие двух SD-слотов для вставки карт памяти, одна из которых является источником мультимедиа, а вторая несет в себе программное обеспечение для GPS-навигации, а во-вторых, возможность регулировки уровня сабвуфера. Также на передней панели у него располагается 6,5-дюймовый сенсорный TFT-дисплей с разрешением 800 на 480 точек, элементы управления, Разъем для вставки CD-DVD-диска, iPhone-iPod-интерфейс и разъем для вставки USB-удлинителя. Работа данного устройства начинается с нажатия регулятора громкости по центру. Выходя в главное меню, можно выбрать источник воспроизводимого сигнала. Это может быть радио, система навигации, компакт-диск, iPhone-либо iPod. Телефон подключен через Bluetooth, tv тюнер внешний cd чейнджер карта памяти SD либо usb флеш. внешне подключенное AUX устройство и картинка с камеры заднего вида. Также через главное меню можно заходить в меню настроек. Рассмотрим работу радио. Здесь имеется три диапазона FM частот и один диапазон AM частот, на каждый из которых можно записать до 10 радиостанций в память. Сами диапазоны переключаются с помощью кнопочки BAND. С помощью стрелочек влево и вправо можно осуществить как пошаговую, так и автоматическую настройку радиостанции. Кнопочка EQ переходит в меню аудио настроек, которое позволяет переключаться между предустановленными эквалайзерами, включать и выключать режим тот компенсации, настраивать самим трехполосный эквалайзер, задавая значения низких, средних и высоких частот настраивать баланс передний и задний, настраивать баланс левый и правый и менять уровень громкости сабвуфера. Кнопочка PSAS активирует режим автоматического запоминания радиостанций, которые обладают наиболее мощным сигналом. Кнопочка с линзой включает режим быстрого прослушивания радиостанций по 5 секунд на каждую, который находится в памяти. Переходя в меню дополнительных настроек. Можно включить-выключить прием только местных радиостанций. Включить-выключить режим приема сводок о дороге. Настроить альтернативный поиск радиостанции. Настроить поиск радиостанции по тегам. И включить либо выключить прием только региональных радиостанций. Рассмотрим работу системы навигации. Здесь установлена навигационная система IGO, однако по желанию она может быть переустановлена на любую другую. Интерфейс карты здесь разработан таким образом, что можно менять ее масштаб, вращать относительно севера, поднимать либо опускать и переключаться между двумерным и трехмерным видами. Для того, чтобы проложить маршрут, необходимо указать конечную точку следования. После прокладки маршрута отображается его длина и расстояние до двух первых поворотов. подключая через Bluetooth телефон данное штатное головное устройство с одной стороны может набирать звонки с помощью цифровой экранной клавиатуры принимать их, отклонять, просматривать список входящих, исходящих и пропущенных звонков просматривать телефонную книгу в памяти телефона а с другой стороны может управлять воспроизведением музыки, которая находится в памяти телефона с помощью вот этих вот кнопочек Откроем TV-тюнер. Здесь имеется два диапазона видеовещания, которые переключаются с помощью кнопочки Band. Стрелочки влево и вправо также осуществляют как ручной, так и автоматический поиск каналов. Кнопочка EQ открывает меню аудио настроек. Кнопочка PSIS активирует режим автоматического запоминания каналов, которые обладают наиболее мощным сигналом. Кнопочка с линзой включает режим быстрого просмотра каналов, которые находятся в памяти, по 5 секунд на каждую. А кнопочка P переходит к изображению канала. Рассмотрим воспроизведение со съемного носителя информации на примере USB-флеш. Проигрыватель здесь оснащен довольно простым и удобным в обращении файл-менеджером, который позволяет переключаться между композициями и папками. Также есть поддержка воспроизведения в разброс и поддержка повторения воспроизводимых композиций. Кнопочка с линзой. Активирует режим быстрого прослушивания композиции по 5 секунд на каждую. А стрелочки включают режим перемотки. Откроем меню настроек. Оно позволяет переходить в меню расширенных аудионастроек меню настроек дисплея, в котором можно менять тип камеры заднего вида и задавать масштабирование воспроизводимого видео. В пункте меню General можно устанавливать часы, менять язык, включать либо выключать звук нажатия по дисплею, включать либо выключать заставку. калибровать дисплей и сбрасывать настройки к заводским. В пункте меню USB можно настраивать воспроизведение DVD фильмов. Кнопочка DIM активирует режим приглушения дисплея. На задней панели у данного штатного головного устройства располагается ISO-разъем для вставки кабеля питания, разъемы для GPS, ТВ и радиоантен. 3,5 мм вход для подключения внешнего проводного микрофона. И три разъема для подключения внешних устройств. В комплекте поставляется пульт дистанционного управления. Кабель питания. переходник для радиоантенны GPS-антенна кабель для подключения iPhone iPod проводной микрофон USB удлинитель и комплект кабелей подключения внешних устройств. Спасибо за внимание. С вами был магазин Автокар. Заходите к нам на сайт. Удачных вам покупок.